Приветствую всех на канале у себя. Давно ничего не записывал. Разные обстоятельства были и так далее и тому подобное. Хотя много было чего интересного, реально, что позаписывать касаемо там машин и еще там какие изменения были. Суть, ладно, не в этом. Сейчас прошло 4 года с того видео, где я записывал про посторонний шумы в моторе, а именно постукивание. Как это спустя время выяснилось, это перекладка поршней во время их движения. И в основном это происходит от тысячи, наверное, порядка 2500, самые вот они более слышимы. Суть в том, что хуже ничего не стало. Вот реально хуже ничего не стало. Как вот это было, оно не хуже, не лучше. Оно, конечно, да, со временем по износу, оно по-любому будет все меняться. Но, по крайней мере, греметь или стучать жестко, или хуже тянуть начала, работать хуже, ничего этого нету. Все норма, она масло не кушает, не расходует. Тянет замечательно. Бензин 92-95, то есть, чаще 95, но и 92, то есть она очень замечательно все переваривает, все хорошо. Сейчас, наверное, по одометре у нас 32 900. В общем-то, а было 49. За это время ничего особо, не поменялось. То есть по мелочам где-то что-то я делал. То есть это антифриз менял, элементарные вещи, что говорить, гидроусилители жидкости и так далее. Масло лью каждый где-то 8, не перекатываю. 9 это край. Катается в основном 50 на 50. Города немного, реально города немного. То есть пробок таких, прям еще что-то не тошнит, в общем. Все ништяк. 1050, наверное, после того видео как раз катализатор удалил. Удалил катализатор, врезали пламя-гаситель, перешили блок управления на Евро-2. То есть я не стал обманки ставить. Хотя, может быть, и стоило бы обманки поставить, не париться. Вышло бы, может быть, где дешевле, где что. Короче, я решил и решить. Все это в одном месте сделалось. Нормальная прошивка, Евро-2, все хорошее. Не помню, как называется, но такая на слуху. Машинка реально стала чуть-чуть поинтереснее. Никакой значительной разницы прям нету. Как вот некоторые, она там вот топчет его, херачит там, дай дорогу. Не, это все чепуха. Поинтереснее стало, порезче немножко стало. По трассе вот она бывала, раз едешь, разгоняешься, газку даешь, она же прям такая с надрывом. Нормально идет, весело, короче. И катализатор уже, когда, помню, скрыли, у меня где-то были фотки, не знаю, если найду, вставлю видео, не знаю. Не помню, остались, нет. Все-таки уже немало времени прошло. Уже начал чуть-чуть кромочки, краешки ката оплавляться или не знаю, что, чуть-чуть прям, то есть, короче, вовремя все это произошло. И не знаю, за что это, блядь, зависит, честно. Бензин или еще что-то. Кто что говорит, короче. Кто говорит, что надо эко-режим отключать, в который вот он рекомендует там следующую скорость включать при разгоне. Типа там что-то меняется. Не знаю, башку забивать себе не буду этим, уже не важно, уже это все перешито и все работает нормально. Кому интересно, я думаю, если что-либо там поинтересуетесь, если вы попозже там спишемся в комментариях или еще что-нибудь. Что еще хотел сказать? Сейчас вот машина работает. Сейчас на улице градусов 5, наверное, минус. В принципе, она прогрета. Есть звучок, конечно, даже сейчас в машине сейчас 900, сколько там, 800 тысяч оборотов. И это нормально, короче, работает. Есть немножко вот эти вот клацания.
Да, сейчас. Нет? Вот, узнал 2000. Выше уже все, ничего нет. Оп. Все. Пойдем, короче, капот открою. Ну, конечно, на холодную, блядь, мотор в любом случае. Он, что там, блядь, выдумывать? Он в любом случае работает шумнее, правильно? Потому что зазоры все не те. Сейчас. Вот моторчик. Не мыл я его ни разу за все это время. Надо будет весной этой помыть. Вот, ну форсунки, сами понимаете, кто в курсе, понимает, что форсунки все это в этом. Сколько нет. Вроде как обычно. Вот что, удаление пяток, все на месте, все красиво, все как в заводе. Все аккуратно сделалось. Антифрисменение. Суть в том, что все ништяк. Все нормально. Париться не надо. Конечно, тем более из-под кого-то, если покупать, не знаешь, какую драли носил или что-то так далее. Вовремя масло меняй. Драть ее не надо. Это машина не для гонок, правильно? Спокойно езди, спокойно эксплуатируй. Все будет нормально. Вовремя все меняй. Самое это главное, фильтра. Свечи каждый вот 50 я меняю. То есть раз я в 50 поменял, второй раз я в 100 поменял. Сейчас вот уже, ну, в принципе, свечки вот я уже взял. Вот такие нормально, мне понравились они. Денса. Там двойной электрод, короче, с обеих сторон. Ну, попозже еще следующее видео запишу, если кому надо будет. И поподробнее это все эти моменты расскажу. Вот. Дроссель чистил несколько раз. Ну, чищу периодически. Раза 4 точно уже. Надо его чистить, реально, ребят, надо чистить. Потому что он загаживается. Это, блядь, ну, надо чистить, правильно? Нормально дело, нормально будет. Тогда будет все хорошо. Ну, пока все, давай. Сейчас что попозже соображу. Я просто, говорю, столько времени как-то не вникал в это. Не снимать, ничего. Все хотел, порывался, все никак. А вот сейчас вот и люди там что-то пишут, интересуются. И вот, говорю, надо записать. Все-таки интересно, да, блин, что было дальше, как в процессе все происходило, к чему это привело, не привело. В общем, нормально все. Следующее видео, не буду делать, короче. Следующее, посмотрим сейчас, что еще поподробнее там, какие моменты подрасскажу. Вот, так что все, ладно, давай, всем удачи. Там, если в комментариях пишите, интересуйтесь, в принципе, пообщаемся. Если кого что интересует, я имею в виду конкретные моменты, там в следующем видео все запишем, все пообщаемся, все будет нормально. Все, давайте, всем удачи.